Всем привет! Сегодня у нас 19 декабря. На улице где-то плюс 4 градуса, наверное. Ветра нет, солнышко светит. Облачка немножко. Периодически скрывается, опять светит. Мы пришли погулять сюда, на речку. Вон, видите, как красиво светится. Вон там убирают листья прошлогодние уже. Чистят все. Готовятся к весне. Вот. Мы тут походили, погуляли, подышали воздухом. Катя поспала. Сейчас разбудили ее пушкой, которой убирают листья. И я вам решила показать вот такую красоту. Ночью был ливень. А сейчас вон все уже подсохло и хорошо. Сниму небольшое видео. Думаю, что будет оно вам полезно. Вон там уточки летают. Сейчас мы ходили, кушать хотят хлеб. Что-то мы забыли взять с собой. Не покормили, камушки покидали просто. Хотела поговорить по поводу цен на квартиры. Многие спрашивают, сколько стоит квартира в том или ином районе. За сколько вообще можно купить квартиру в Краснодаре. Ну, что я могу сказать по этому поводу? Я не эксперт, не риэлтор, но, по крайней мере, опираясь на собственный опыт, так как мы недавно приобретали себе тоже квартиру, могу сказать, чем больше у вас денег, тем лучше квартиру вы можете себе купить. Это само собой разумеется. Если отталкиваться из того, что есть, то уже будете выбирать. Вот мы, допустим, мечтали о фестивальном, о юбилейном, если вы смотрели до этого мои видео, но купили в итоге в Гидрострое. Так как на фестивальный и юбилейный денег у нас не хватило на хорошую квартиру. Ну так вот, значит, самые дорогие районы — это фестивальный, юбилейный, ну и центр. Квартиры там в юбилейном вообще нет новостроек. Там уже все вторичка, потому что там не строится. И вот вторичку, если покупать хорошую квартиру в кирпичном доме, то двухкомнатная, допустим, мы рассматриваем двухкомнатная, будет стоить от 4,5 миллионов. Это без ремонта. Если уже брать с ремонтом, там, допустим, или с мебелью, то еще дороже. Ну и если, конечно, рассматривать вариант в старом доме, там есть еще панельки, хрущевки, то там можно купить в пределах 3 миллионов двухкомнатную со старым бабушкиным ремонтом, где-то в пределах 3 миллионов, 3 200. За 2 800 мы смотрели. 47 квадратов, совсем малехонькая, без ремонта. Причем на 9 этаже, сами понимаете, если дом старый, то и лифт маленький. Как туда перевозить мебель или вообще что-то? Ну, когда купишь, допустим, это создает определенные неудобства. И подъезды, конечно, старые. Не сравнить с новостройками. Вот. Фестивально мы тоже как бы смотрели. Там там, в принципе, может чуть подешевле, чем в юбилейном, потому что там больше строится. В новостройках можно, допустим, еще что-то смотреть, если в строящемся доме. Но мы строящийся не рассматриваем. Мы уже смотрели готовое жилье. В готовом жилье, если новый брать, то тоже примерно, наверное, такая же будет цена. Где-то от 4,5 миллионов. А уже вторичка, если хорошая по квадратуре, вот, допустим, я там звонила, Инсиюк дом, кирпичный, 80 квадратов, двухкомнатная квартира, там вот большие планировки, то 5 800, что ли, она была, или 5,5, не буду врать. Вот примерно такие цены. А в пятиэтажках можно было купить двухкомнатную в пределах 3 миллионов, но опять же там очень маленькая квадратура, 43, 45, 47, даже 50 нету.
Вот это в пределах 3 миллионов можно было купить. Мы еще там рассматривали трехкомнатные с маленькой квадратурой, тоже в старом фонде. Примерно за 3200, 3500, где-то 60 квадратов, наверное, трехкомнатная. Но тоже очень убогие, убитые. Что еще хочу сказать, в этих старых домах тараканы. Вот мы снимали квартиру в старом доме, хотя квартира ухоженная, чистенькая, все. Но вот соседи периодически прибегали тараканы. И всякая живность на первом этаже, сороконожки бегают. Еще какие-то жучки, паучки могут бегать. Так что вот как-то так. Поэтому мы решили, что мы хотим новую квартиру и стали рассматривать гидрострой. Долго мы не рассматривали. Пару раз приехали, выбрали дом свой, поющие фонтаны, и купили квартиру двухкомнатную, без ремонта, с предчистовой отделкой, 61 квадрат. Ну и плюс балкон 14 квадратов. Вот. Но, конечно, район не сравнить с фестивальным. Я еще здесь не совсем привыкла. Одно радует, что здесь речка. Речка рядом. Парк. Вот это все зазеленеет, зацветет. А так, конечно, здесь, ну, во-первых, на отшибе район. Мужу далеко на работу добираться. Это создает определенные неудобства. И мы вот живем там, получается, старый фонд кончается, начинаются новые дома. И, ну, как в деревне. Даже светофоров нет, пешеходные переходы везде. Ближе к центру этого района, там уже больше цивилизации. Но там старый фонд, старые дома, получаются. Так, ну что еще хочу сказать по ценам. Ну, так что смотрите, вот. Все зависит от вашего кармана. Можно купить новый дом и в новом каком-нибудь районе, типа Молодежный. Там идет панельки. Двухкомнатную где-то за 2,5 можно купить уже с ремонтом от застройщика. Ну, сами понимаете, что такое ремонт от застройщика. Это самое дешманское все отпадывает, облазит. Мы вот смотрели еще Адыгею, рассматривали в Яблоновском, комплекс солнечный. Как бы изначально нам этот вариант нравился. То, что уже будет готовое с ремонтом. То, что по цене там можно было трехкомнатную купить за 3 миллиона. Уже с ремонтом. И довольно большая квадратура, 68, по-моему, 2 балкона. Ну, то, что школа там, конечно, новая, но уже переполненная. И могли возникнуть. Ну, мы особо не стали настаивать. Короче, там получается все равно на отшибе. Осмотрели мы ЖК «Космос». Это как бы в центре этого поселка Яблоновский. Но там нам тоже не понравилось. Как-то тротуаров нет. Магазинчики, правда, все есть. Это до центра Краснодара недалеко, маршрутки ходят. Ну, мне там не понравилось. Не для этого мы переезжали в Краснодар, чтобы жить в таком поселке. Кому-то нравится, кто-то восхищается. И в ЖК «Солнечном» живут люди, нравятся. И в «Космосе». Короче, сами думайте. Тут уже все зависит от того, какими средствами вы располагаете. Чем больше денег у вас с собой, тем, естественно, вы можете себе позволить в лучшем районе квартиру лучшего качества. Ну и сами смотрите по ценам, конечно. Как бы там не расхваливаю, застройщик, риэлторы. Сами думайте. Цена говорит сама за себя. Не может быть в хорошем районе и в хорошем доме дешевая квартира. Поэтому вот как-то так. Еще есть район краевой больницы, Восточная Кругляковская, ЖК «Панорама», Губернский, там вроде такие красивые квартиры. Я там не была, видела на фотографиях. Там тоже вот в тех районах можно выбрать большой выбор и подешевле. Но опять же, смотрите
кому что нравится. Там тоже постоянные пробки, если выезжать в сторону центра. Со школами, садиками напряг такой же. Ну вот примерно как-то так. Точно цены я называть не могу по конкретным комплексам. Но вот ориентироваться нужно на то, что если квартира дешевле, то, соответственно, она будет находиться и в более дешевом районе, и в более дешевом доме. Хорошие квартиры, двухкомнатные ориентировочно, мы смотрели, в фестивальном юбилейном стоят от 4,5 миллионов. Ну ладно, всем пока. Всем всего доброго, всего хорошего. Не отчаивайтесь, все получится. Главное сильно захотеть. Можно и полюбить тот район, в котором купишь уже квартиру. Мне, допустим, хоть мы и мечтали о юбилейном и фестивальном, но раз нам не удалось там купить, мне нравится и здесь. По крайней мере, здесь природа, тишина, нету такого кипиша, суеты. И квартира нам очень нравится. Соседи у нас все дружные, хорошие. Еще полдома даже не заселилась. Половина только. Вот сейчас собрались ставить. Не собрались, а уже купили, сложились. На елочку поставили. На площадке на детской, где фонтан летом был. Сейчас заколоченные фонтаны. Там елочку поставили. Игрушки закупили. И на Новый год договорились, что выйдут вместе салют пускать и отпраздновать. Так что я думаю, все будет хорошо. Приезжайте, покупайте, обустраивайтесь. Главное, все зависит от вас, от вашего настроя. Как вы себя настроите, так оно и будет. Так что всем удачи, всем всего хорошего. Надеюсь, еще буду снимать видео. Всех с наступающим Новым годом. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До встречи.